Всем привет, ребята, с вами как всегда я, Назар, и сегодня мы будем играть в игру под названием Metal. Давайте. Кого давайте возьмем? Маска клона. Маска. Слышно, давайте звук включим. Нет, приключения. А, что-то нет. Ну, давайте. Это выбрал. Начать игру. Я буду играть за Алана. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Сейчас он там говорит. Не хотелось в такую погоду Давайте находиться послушаем. на улице. Дорога шла через небольшой лес, впереди виднелись тусклые огни домов. И вдруг мне показалось, что в лесу кто-то ходит и наблюдает за мной. Наверное, почудилось, подумал я, однако тень шевельнулась, и я отчетливо увидел, что кто-то ходит по лесу и смотрит на меня. Мне стало не по себе. В такую погоду нормальный человек не будет ходить по лесу. Приступ страха сковал меня. Я ускорил шаг. Стоило мне оглянуться назад, как Сейчас, я ребята, оторопел. еще недолго, Чья-то фигура простите. бежала по моим следам, пытаясь приблизиться ко мне. Я рванул, что есть мочи, вперед. Тот, кто бежал за мной, не думал останавливаться. В какой-то момент я не заметил, как мои ноги подкосились, и я подскользнулся, упав лицом в снег. Я быстро поднялся, но в этот миг кто-то резко дернул меня за плечо. Я увидел лишь тень, как сразу получил сильный удар в голову. Я вырубился. Не знаю, сколько прошло времени, но очнулся я в старом холодном помещении. Черт, я был заперт в металлической клетке. Спустя минуту открылась дверь. В комнату вошел он. Давайте, ребят. Начинаем игру. Блин. Ненавижу эту рекламу. Давайте выключим. Блин, вот это... С этой игры, блин, много рекламы. Хорошо, так, ребят. Вот давайте берем отмечку. Давайте. Угу. Нужно выбираться, понятно. Так, ребят, сейчас мы берем. Блин, главное не зацепайте веревку. Ничего тут не оставляйте, чтобы он не заподозрил. Так, сейчас. Молоток. Молотка тут нету, один может быть молоток. Молоток. Так. Там он не может быть. А, вон. Так, молоток. Сейчас берем быстренько. Фух. Наш стрим. Раз, два, три. Забираем ключ. Забираем. Давайте. Ждем. Можно открыть. Давайте закрываем. Да. Фух. Думаю, уже не откроется. Окей, я боюсь на него смотреть. Страшно сразу встает. Ага. Так, погоди-ка. Давайте включим. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Так. Фух, спался, ребят. Давайте, пойдемте. Давайте, ребят. Так, стойте. Давайте пароль за рекламу, давайте. Блин, это реклама так. Не люблю рекламу автоматов. Задолбали уже. Crazy Monkey свои. О, все. Дверь. Давайте открываем. Дверь открываем. Давайте сразу шкафчики проверим. Нет, тут тоже нет. Тут тоже нет. Так, ребятки. Кислота. Оп. Что это у нас? Свёртка. Хорошо. Это у нас кусачки.
Открываем это. Гвоздодер. А гвоздодер нам нужен, понял? Так, тут точно больше ничего. Давайте еще раз. Так, тут нету. Тут нету. Тут нету, ребятки. Так. Тут ничего нигде нет. Так, ребятки, давайте. Фух. Все на 4. Раз, 3. Нет, нет. Что это за шум? Давайте, ребят. Дверь закрыть. Включаем. Давайте покинем. Тумбочку закрыл? Да, закрыл. Фух, страшно мне аж стоять. Так, тихо, тихо, тихо. А? Так, погоди-ка. Блин, страшно, ребят. Вообще так страшно. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Так, ребята, выходим. Ничего не забываем про это. Так, давайте. Давайте. Так, тебе нам надо кирку найти. Так, ручка. Рукоять. Что-то у нас нету. Так, тихо, тихо. Эту руку зацепить. Давайте. Так, рукоять. Давайте гаечный ключ. Так, давайте съем кислоту. Так, есть. Так, нам надо теперь найти доску. Это не доска. Тут тоже нету. Такс, ребятки. Фух, страшненько мне. Так себе. Так, давайте посмотрим. Тут ручь. Фух. Тут точно ничего нет. Так, тут точно ничего нет. Тут нету ничего. Тут нету. Ну, придется разбить. Там закрыли. Пятки. Страшно, приподнято. Такс. Сейчас бьем это. Твою же мать. Что это там шумит? Давайте, ребят. Дверь закрыть. Включаем прибор. Блин, тихо, ребятки. Ух, ребят. Я ненавижу на него смотреть. Фух, просто боюсь. Мне страшно. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Капец страшно. Капец страшно. Видимо, показалось. Наконец-то. Наконец-то ушел. Теперь, ребятки, нам надо найти что мы будем нажимать лифт. Чем? Веревочка.
Так, давайте, ребята. Такс. Тут точно ничего нет. Так, тут точно. Точно, чтоб... Точно, вот. Рычаг. Все. Остается все. Открыть дверь. Дверь открыть. Фух. И тихонечко лезть. Так, ребят. А где доска вообще? Я не пойму. Это что у меня? Это не доска, жалко. Ко? Жалко, а где доска вообще? Ребят. Ну, видите? Тут нет. Вон. Все. Ребят, идем. Фух. Да, ребят. Сделано. Включаем. Какого черта? Бежим. Так, ребят. Фух. Не надо, думаю, за 15 минут. Ребят, я не знаю, дверь эту открывать или нет. Давай, быстрее. Давай, быстрее. 7, 6, 5, 4, 3, 2. А ну живо открывай дверь. Ребят, ставим. Ух, все, ребят, едем. Все, ребят, едем. Классно. Где ты, черт возьми? Завесить сюда. Будь ты проклят! Нельзя. Так, ребят, что мы уже доезжаем? Фух, выиграли. Фух, ребят. Увидели, все, мы прошли эту игру. Ролики снимать еще не помню, давайте это выключим. Снимать мне по этой игре еще Метель. Играть мне еще по ней еще. Ну, по разным картам, например, там. Говорите. Я буду снимать. А вы будете отдыхать. И приятно это все смотреть. Давайте. Я вас верю, что вы подпишетесь, поставите лайк. Покажите видео это своим друзьям. Давайте начать игру. Кстати, настройки. Начать игру. Кстати. Схват. Что такое? Команда инди-разработчиков. Зомби-программист. Продюсер. Инстаграм. Ага, нет. Сейчас, что-то магазин. Так, ребят. Ну, вот вроде прошли. Ладно. Так, давайте начинать игру. Ребят, давайте в следующем ролике я сниму про Эмили, а в другом ролике я сниму про Адель. Все, давайте, ребят. И на этом мы будем заканчивать. И всем спасибо за просмотр. И всем пока-пока.